Здравствуйте, с вами Елена Булия, и сегодня я хочу рассказать про чай Бронха от компании Faberlic. Почему я хочу про него рассказать? Я очень много наслышана о его чудесах. Ну, казалось бы, какая разница, где купить чай? Но почему-то именно от этого чая все наши клиенты в восторге. И сейчас вот я лежала в больнице. У меня 56% поражения легких было. Я вчера последний день пила антибиотик. Уже дома долечивалась. Вот, и за это время я пью этот чай. И я по отзывам слышала, что на курс вот надо 2 пачки, но после выпивания одной упаковки кашель, который был у человека уже полгода, проходит уже после первой упаковки. Пить его надо 2 раза в день. 2 пачки на курс. Комплексная поддержка организма, 100% натуральные травы, контроль технологии выращивания. Вот это тоже очень важно, контроль технологии выращивания, потому что, например, в некоторых биодобавках есть гинка билоба. Но гинка билоба – дерево, которое нужно растить 200 лет, и тогда оно будет качественное. То есть, если мы покупаем продукт с гинка билоба, и он дешевый, значит, он не выращен правильно. Ему, значит, не 200 лет, соответственно, такого эффекта не будет. И я вот не знаю почему, ну, как я знаю, конечно, почему, но именно в компании Faberlic все пищевые добавки, все чаи очень действенные. Они действеннее, чем трава в аптеке, которую вы купили. Ну, я по многим продуктам вам могу рассказать, но сейчас я буду говорить о чае Бронха. Я его еще первую пачку не допила. Сегодня я уже неделю дома, получается. Завтра будет неделя, как я дома долечиваюсь. И я первый раз вздохнула полной грудью. Ну, я еще слегка подкашливаю, но уже через раз, но до этого я не могла вздохнуть полной грудью. Что у нас в составе? Трава мать и мачехи. Это отхаркивающая, патагонная, жаропонижающая, спазмолитическая, регенерирующая, гипотензивное, антисептическое и антибактериальное действие. Трава чабреца противоспазмостическая, ветрогонная, отхаркивающая, антисептическая, противовоспалительная, болеутоляющая. Цветки ромашки мягчительная, успокаивающая, сахароснижающая, противовоспалительная, патагонная, ветрогонная, противоспазмолитическая, обезболивающая. Трава шалфея вяжущая, сахаропонижающая, дезинфицирующая, противовоспалительная, мягчительная, отхаркивающая и мочегонное действие. Плоды шиповника антиоксидантная, общеукрепляющая, мочегонная, желчегонная, кроветворная, противовоспалительная. Корень солодки антитоксическая, смягчающая, противовоспалительная, отхаркивающая, тонизирующая, послабляющая, противоязвенная. Какие еще чаи у меня здесь есть? Диуретик, мочегонный травяной сбор. Просто я не знаю, зачем я его купила. Я решила, что у меня много жидкости в организме. Хотя умные весы мне показывают, что у меня недостаток. Ну, купила, пью. Но пью я его не каждый день, а когда просто мне нужен какой-то чай выпить, вместо зеленого чая я просто пью травяной чай. Поэтому действия я вам его не расскажу, но я просто 100% уверена в качестве чаев компании Faberlic, убедившись вот на чае Бронха и на отзывах наших клиентов, которые у нас уже есть. Что в составе вот этого диуретического мочегонного чая? Лист брусники – это антиоксидантная, жаропонижающая, желчегонная, мочегонная, антипаразитарная, сахароснижающее действие. Лист толокнянки – мочегонная, вяжущая, антисептическая, бактерицидная, дезинфицирующее действие. Лист смородины – антиоксидантная, общеукрепляющая, противосклеротическая,
антитоксическое, мочегонное действие. Трава хвоща мочегонная, противовоспалительная, антиоксидантная, сахароснижающая, ранозаживляющая, кровоостанавливающая, антисептическое и дезинфицирующее действие. Трава мяты бактерицидная, сосудорасширяющая, анальгезирующая, спазмолитическая, патагонная, ветрогонная, желчегонное действие. Трава репешка противовоспалительная, спазмолитическая, отхаркивающая, патагонная, желчегонная и мочегонное действие. Я еще хочу попробовать чай гастро. Я тоже о нем очень наслышана уже от клиентов наших. То есть он, у кого больной желудок, он тоже про него рассказывает чудеса. Но у меня желудок не больной, но так как сейчас нужно восстановить его после такого количества антибиотиков, которые я пропила и сколько мне прокололи, и, наверное, нужно его тоже приобрести. Также у меня есть 2 чая, они уже заканчиваются. Это Detox Morning, утреннее очищение, и Detox Evening, вечернее очищение. То есть вечерний чистит кишечник, мягко, кстати, абсолютно нет никакого поноса с утра, никаких болей. И утреннее чистит кровь. Что в составе вечернего у нас? Лист земляники, противовоспалительное, антиоксидантное, противовирусное, мочегонное, желчегонное, седативное, кроветворное действие. Кора крушины слабительное, очищающее, антиспастическое, противоглистное, противовирусное, антибактериальное, спазмолитическое действие. Лист мяты бактерицидное, сосудорасширяющее, анальгезирующее, спазмолитическое, патагонное, ветрогонное, желчегонное действие. Трава пижмы противовоспалительное, противоглистное, антисептическое, антимикробное, спазмолитическое, противоопухолевое, патагонное действие. Трава репешка противовоспалительное, спазмолитическое, отхаркивающее, патагонное, желчегонное, мочегонное. Судя по всему, чистит не только кишечник, но и, если отхаркивающее, то есть весь организм. Кукурузные рыльца желчегонная, мочегонная, кровоостанавливающая, противосклеротическая. Трава хвоща мочегонная, противовоспалительная, антиоксидантная, сахароснижающая, ранозаживляющая, кровоостанавливающая, антисептическое и дезинфицирующее действие. Александрийский лист слабительное, противолихорадочное, противоглистное, желчегонное, мочегонное действие. Лист березы мочегонное, обезболивающее, антипаразитарное, противовоспалительное, патагонное и кровеочистительное действие. И утренний чай очищения. Состав у нас такой. Лист брусники, антиоксидантное, жаропонижающее, желчегонное, мочегонное, антипаразитарное, сахароснижающее действие. Лист череды, трава череды. Патагонная, желчегонная, мочегонная, кровеочистительная, противовоспалительное, антисептическое действие. Лист толокнянки, мочегонное, вяжущее, антисептическое, бактерицидное, дезинфицирующее действие. Лист клевера, общеукрепляющее, мочегонное, антисептическое, очищающее, отхаркивающее, антибиотическое, противовоспалительное, антивирусное и противогрибковое действие. Трава спорыша желчегонная, мочегонная, отхаркивающая, противомикробная, противовоспалительная, кровоостанавливающая и вяжущее действие. Трава девисила противовоспалительная, желчегонная, отхаркивающая, противоспазмолитическая, ветрогонная, обезболивающая, омолаживающее действие. Лист березы мочегонная, обезболивающая, антипаразитарная, противовоспалительное, патагонное, кровоочистительное действие. Цветы ромашки мягчительное, успокаивающее, сахароснижающее, противовоспалительное, патагонное, ветрогонное, противоспазмолитическое, обезболивающее действие. Трава лимонграсса анальгезирующая,
антидепрессантное, антиоксидантное, жаропонижающее, антисептическое, бактерицидное и седативное действие. Кстати, еще у нас есть чай, не помню, как он называется, но успокаивающий, тоже из этой же серии. Так вот, тоже очень хорошие отзывы по нему. Я, когда об этом услышала, я тоже решила, нужно его срочно купить. Тем более, что после больницы у меня, можно сказать, случилась депрессия. И даже и до больницы, и в больнице, и после больницы. И оказывается, и не у меня одной, а у всех, кто это пережил. Я уже по отзывам узнала. И что вот этот чай седативный очень помогает. И не надо, вот что мне еще нравится в Faberlic, не надо нигде бегать, не надо ничего искать. То есть настолько наши ученые, которые работают для компании Faberlic, подбирают все правильно, что не надо думать, потому что настолько уже много отзывов таких хороших я наслышана по пищевым добавкам, что не надо ничего думать. Просто берешь, раз тут так написано, значит это действие будет. Все. Спасибо за просмотр. Внизу я укажу ссылку для регистрации в компанию Faberlic для оформления дисконтной карты от 20 до 26%. Проходите, регистрируйтесь в мою команду.